З 8 по 10 квітня у кіноконцертному залі Ювілейний відбувається виставка, зроблено в Україні, яку вже традиційно проводить Херсонська торгово-промислова палата. Привернути увагу споживачів до продукції підприємств, які працюють на вітчизняному ринку, налагодити вигідні контакти, мета, яка успішно втілюється у життя і дає прекрасні результати. Багато підприємств усієї країни з'їхалися до Херсона, аби представити свою продукцію. Вибір садових рослин, дерев, дуже якісні саджанці, квіти, препарати для захисту рослин, засоби для догляду і лікування тварин Херсонської біофабрики, промислові товари, одяг, взуття, білизна, домашній текстиль, продукти харчування, напої, вироби народних майстрів. Усього великого асортименту, який пропонує цей масштабний захід, не перерахувати. А ще дуже важливо, що ціни від виробників. тож купувати тут одне задоволення. Варто зазначити, що задоволеними залишилися і виробники, які знайшли новий споживательский рынок. Каждую весну торгово-промышленная палата проходит и проводит у себя при помощи наших партнеров и при помощи всех тех участников, которые у нас присутствуют, выставки, которые посвящены до часа до огорода, который у нас находится сейчас на территории. И пригласили, приурочили к этой же выставке, выставку от производителей Украины. Все мог, приехали и показали, что может делать Украина именно свои производители. Здесь и школьная форма, здесь и обувь, здесь те новые энергосберегающие технологии, которые мы можем предложить сегодня нашим херсонцам. Всегда рады всех видеть в гостях. Приходите, посетите нашу выставку. Всем будет полезно, как для дачи, как для дома, и для детей, и для взрослых. Мы представляем арт судья ВАРов. Это изготовлено в Украине, изготавливается в Херсонской области. И вот мы приняли, мы ездим по Киеву, везде по Украине ездим, а в Херсоне еще не стояли. И в Херсоне решили постоять тоже, посмотреть. Показать себя. Показать себя. Не, продается уже в Херсоне наш товар, и вот будем дальше Продвигать. продвигать. Изготавливается все вот в Украине. Все руками сделано. Здравствуйте, меня зовут Роман. Я директор по развитию фабрики харьковской школьных изделий и детской одежды Фоменки. Наша фабрика существует уже 10 лет. Мы работаем по всей Украине. Работаем непосредственно с родителями в школах. То есть одеваем школы целиком по школьной форме и выпускаем свою линию детской одежды. То есть сейчас можем, мы привезли показать херсонцам нашу коллекцию ⁇ Зима ⁇ распродать ее, в принципе, на ярмарка, пускай Херсон начинает ходить в одежде Фоменки в любом случае. Также коллекция весна, это платье, сарафан, это джинсы и лето. Также школьную форму для родителей, которые уже с нами сотрудничают в городе Херсоне непосредственно. Мы их пригласили на ярмарку, для того, чтобы они могли пощупать еще раз это, увидеть наше качество и убедиться, что фабричное производство в Украине все-таки может существовать. Я представитель торговой марки Панияновска, город Александрия, Кировоградской области. В наличии у нас в ассортименте швейные изделия в трикотаже. 99% наших изделий состоят из хлопка стопроцентного. Значит, в наличии ассортимент женские трикотажные изделия. Это бельевая форма, халаты, халаты велюровые, костюмы начесные, костюмы велюровые, майки, шорты, ну и другие изделия. В некоторых видах есть изделия мужские. Это футболки, майки, трусы. Тоже стопроцентные ХБ. Приглашаємо вас на ярмарку. Тож будемо з нетерпінням очікувати наступної виставки, адже користь від неї для усіх.